Ребят, всем привет! И сегодня я вам расскажу, чем я кормлю птицу в зимний период. Кур и гусей. Вот такая зерносмесь. Здесь ячмень и пшеница. И у меня заготовлены вот такие венчики из крапивы. Куры с гусями с удовольствием едят крапиву. И также вот зерносмесь. Перед началом яйцекладки у гусей сюда будут добавляться витамины и отдельно будет ставиться ракушка.